еще зеленым мальцом, лет 8-9. Жил в самой обычной пятиэтажке. Двор был на 2 дома. Воевали по-детски с пацанами, разборки, ну и так далее. У нас была компания человек 10, все одного возраста. Учились вместе с 1 класса. Постоянно кучковались. Жил в нашем доме паренек один. Он помладше был, 6 лет. Или что-то около того. Его все страшно обижали. Нет, он не больной и не кривой был. Просто был приемным ребенком. Жил с приемной матерью, без отца. Мать его странная была, бухала иногда. Поговаривали, что она ведьма, да и выглядела необычно. Бусы всякие, браслеты там. Ну так вот, обижали этого мальчугана пацаны из соседнего двора. Ну а мы его постоянно защищали. Насмотрелись всяких фильмов героических. Он к нам привязался, вечно за нами вихлял хвостиком, подражать пытался. Ну и мы его как-то полюбили. Неплохой он оказался паренек. Жили мы с ним в соседних квартирах, а между нашими комнатами стена была. Сами понимаете, с какой звукоизоляцией. Вообще у нас перед сном была традиция. 3 стука по стене от него, 3 стука от меня в ответ. После этого он понимал, что все ок, и засыпал. И так было почти каждую ночь. Потом произошло непонятное. Он просто перестал выходить гулять. Но вечером в 10-11 он продолжал давать 3 стука в стену. Но я пацанам сказал, что заболел он, наверное. Зайти к нему было боязно. Помните, я про его мать шутку говорил? Дело было летом. Мы оба жили на 1-м этаже, и вскоре под окнами его квартиры стало вонять. Однажды, возвращаясь с друзьями после очередных путешествий по близлежащим стройкам, видим такую картину. Стоит милицейская машина, скорая, и из подъезда выносят тело под простыней. Вонь неимоверная. На следующий день услышал от бабок, что это тот паренек с мамой. Ее нашли в петле в ванной. Сын был повешен на люстре в комнате. Вешала, видимо, мать, потому что пацаненок был весь в синяках и порезах. Ты, наверное, догадался, что здесь страшного? До самого последнего дня, пока их не нашли, паренек стучал в стену, а умерли они за несколько недель до этого. Я не мог спать потом месяц, а то и больше. Даже сейчас в 19 лет иногда накатывает страх. Хотя я давно уже не живу в той квартире.